На многое благое лето дарует Бог вам ясного неба счастья. Я всегда вспоминаю свою жизнь и радуюсь тому, что в одной из этих эпизодов, периодов этой жизни, в мою жизнь вошел Христос. Реально вошел. Я ходил в храм, воцерковлялся. И потом я как начал чувствовать, что у меня живет его образ в моей душе, в моем сердце, в моих мыслях. И вот этот образ, как и Рождество, он родился во мне, благодаря тому, что на этот свет появился Иисус Христос. Многое лето, на многое, многое, многое лето. Дорогого отца Бориса, поздравляем с 70-летием, желаем благоденственного жития, здравия, жизнь, спасения, во всем благое поспешение. Отец Борис, дай Бог вам сил, радости духовной, крепости духовной, и также продолжать быть нам всем примером во всех благих начинаниях, особенно в начинаниях, связанных с духовным окормлением всех порученных вам Богом организаций, в частности, Донбасс Humanitarian Aid. Спасибо, Господи. Многое лето, на многое, многое.